Здравствуйте, меня зовут Тимофей Викторович Киселев. Я клинический психолог Центра психического здоровья «Лето». Сегодня наша тема – постоянно кашлю, когда нервничаю. Как от этого излечиться? Кашель чаще всего воспринимается как первый признак простуды, но в некоторых случаях он указывает на особое психическое состояние, проявляясь, когда человек нервничает, боится, расстроен. Такой кашель называют психогенным или неврологическим. Характерны признаки. Он наблюдается только дневные часы, в период сна отсутствует, не сопровождается отхождением мокроты, исчезает во время активных движений или быстрой речи. Снять приступ противокашлевыми препаратами не получается. Кашель усиливается после стрессовых ситуаций, беспокоит на протяжении длительного периода времени. При выходе из зоны комфорта начинаются приступы. Первые проявления расстройства наблюдаются вследствие перенесенного стресса или эмоционального взрыва. При нестабильном состоянии психики симптом повторно возникает при воздействии триггеров. В группе риска дети и подростки, взрослые люди, подверженные постоянным стрессам и работающие в очень напряженном графике. Лица с заболеванием неврологического или психического характера. Кашель может служить основным признаком истерии. Многое зависит от состояния пациента, его самочувствия. В детском возрасте причиной становится сложная обстановка в семье. Потеря близкого человека, чувство вины или страха, стресс о нестандартной ситуации, дефицит внимания. Ребенок также может копировать поведение взрослого. При диагностике расстройства важно исключить вероятность развития органического заболевания. Если кашель имеет психогенную природу, то самым эффективным будет комплексный подход к решению проблемы. Наши специалисты рекомендуют сочетать седативные препараты и психотерапию, которая поможет взять эмоции под контроль. Заниматься самолечением неэффективно и опасно. Нужно обращаться за профессиональной помощью. Если у вас остались вопросы, подписывайтесь на наш телеграм-канал, обращайтесь к нам по бесплатной анонимной круглосуточной линии, и мы обязательно вам поможем.